я хочу вам показать мой бебибот его зовут сережка видите я с ним хочу поиграть я его поставлю сейчас в колясочку у него был шарик и он снялся с палочки и он сейчас играет в учителя он меня командует Что здесь буква Б А когда я вам сажу на кровать и ставлю вот такую вот сусочку Он засыпает, видите, закрывает глазки. У него такие золотистые реснички. У него есть подгузник, с ним набоя был. Вот с мишками, лунатиками мишками. И пчелками, и зайчиками это вот не здесь. А здесь уже так. Здесь уже такой мишка большой. У него на шапочке есть такие, такие зайчики, которые у них есть кармашки, и их маленькие зайчики туда суются. Такая тарелочка, которую я хочу его покормить сейчас водичкой, чтобы он попил. Здесь написано Baby. Это значит по-английски Baby. У, ним, у меня есть такая вот, эм, чтобы он пил. Такая вот бутылочка. Здесь у меня есть еще одна, без этой палочки. То есть здесь в этой палочке есть дырочка, и вода может стечь, когда я ставлю куда-то. Ну, в пакете какой-нибудь. И у меня есть еще одна такая, без дырочки, чтобы вода не протекала. У вот есть такой вот горшочек. Когда он пьет, я его сажу, и он писает. У него такая кашка, что когда я ему даю, он никак. Я его сейчас раздевать не собираюсь, а то я его не покормила, что он писал. Других бебегонов надо нажимать на животик. А у меня он такой простой. На животик даже не надо нажимать. Он сам писит. Сейчас я с ним поигрались. Конечно, как и в других бебегонах. Что они смеются и плачут У меня не такое Но у меня он твердый такой твердый А у других мягких. У меня он мальчик А у других девочка У меня был для него Такой вот там, Вот там, Такой вот как шортики здесь были. У нас холодно, и на улице тоже холодно. Я его в костюмчик одела. У него есть лосинки, сейчас я вам покажу. Такие лосинки. Когда я одеваю подгузник, я ему я одеваю ей такие вот лосинки у него. У меня скоро заканчивается, закончится блок. У него есть такой вот жилетик по дому. И к этим насинкам подходит эта кофточка. Вот так. Здесь у него есть такая вот свинка. Она скоро отвалится. Я попрошу бабушку или маму, чтобы они мне ее прошли, а не связали хорошо. И сюда еще. смотрите, здесь утенок на горшочке с э, колесиком. Он едет. На него накрыт шарфик. Сейчас на поиграли с, э, с машинкой. Я хочу вам показать, как я буду играться с Бэби я... У него еще есть такая вот кофточка. Ну, корточка такая вот. И станишки еще. Да все я соберу. Сюда. И буду нач начинать играться. Я его, я его хочу повеселить с машинкой. Он давно не играл. Ну, смотри, смотри, Играйся. Пока он будет играться, я вам еще что-то покажу. У него есть посудки. У меня были посудки на Новый год. Я была в гостях. И мне на Новом годе под елкой была вот такая посудочка. И еще что-нибудь есть. Но я сейчас не знаю, где они. Пакетик, где у него маленькие игрушки. Он так играет, как пирамидка. Ставит. Ставит кушать. Он просит от меня его ложку, я его отмываю, и его не нравится, что ставят кушать. Но, наверное, ему тоже пора кушать, потому что этот блок номер один, блок номер один, наш вечер, мой вечер с Сережкой. И у меня будет блок номер два, наше утро. Конечно же, это завтра. со мной в комнате, спит только в, в коляске. Она сейчас, я ее поставила как сиденье, а она может как, чтобы он спал. Ставится вот так. Вот так. У него будет для него подушечка я ставлю. И вот так его укрываю. А сейчас я ее поставлю как подушечку. Есть еще один способ делать двойную коляску. Вот сюда надо поставить что-то. Вот такую вот подушечку, например. Чтобы бегун туда сел. А сюда какую каких-нибудь игрушек ваших до свидания мой блог закончился я вас люблю всех пишите пишите мне до свидания